Тебя, выбираем доверять Тебе, Бог. Славим Тебя. Мы сейчас открываем наши сердца и наш дух. Просто поклониться Тебе. Драгоценный Отец, я прошу Тебя, коснись каждое сердце, Бог. Может быть, кто-то не знает, как поклоняться к Тебе в духе и в истине. Может быть, кто-то еще не чувствовал Твое прикосновение столько глубоко, как это можешь сделать Ты. Я прошу Тебя, просто сделай это сейчас. Мы хотим, Бог, приблизиться к Тебе. Мы хотим пережить Тебя, Бог, прямо сейчас. Мы хотим воздать Тебе всю хвалу. И пусть это будет из глубины нашего духа. Бог, мы хотим принести достойную хвалу Тебе. Мы хотим быть такими поклонниками, которыми ищешь Ты, которого ищешь Ты, Бог. Вот меня призвал Ты, мне не пройти их без Тебя. Но вера крепнет в океанах, там явишь мне, Господь, себя. Твое зову, и взгляд я свой на Тебя смещу. Душе моей Ты дашь покой во время бурь, ведь я в Тебе, а Ты во мне. Больше благодати рукой своей меня спасет. Где страх объял и нет опоры, Ты не подводил и не подведешь. Я имя Бог Твое зову, и взгляд я свой на Тебя смещу. Душе моей Ты дашь покой во время бурь, ведь я в Тебе, а Ты во мне. Безгранично доверяюсь Духу Бога, пусть ведет меня по водам туда, куда призвал Он. И в глубинах тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Безгранично доверяюсь Духу Бога, пусть ведет меня по водам туда, куда
куда призвал Он. И в глубинах тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Безгранично доверяюсь духу Бога, пусть ведет меня по водам, туда, куда призвал Он. И в глубинах тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Бог Твое зову, и взгляд я словно Тебя смещу. Душе моей Ты дашь покой во время бурь, ведь я в Тебе, а Ты во мне. Безгранично доверяюсь духу Бога, пусть ведет меня по водам, туда, куда призвал Он. И в глубинах тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Безгранично доверяюсь духу Бога, пусть ведет меня по водам, туда, куда призвал Он. И в глубинах тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Которые, может быть, я не могу преодолеть сама. Но я знаю, что именно в этих глубинах, в этих ситуациях, Бог, моя вера станет крепче. Потому что мой Спаситель, Он рядом. Скажи, мой Спаситель рядом. И моя вера станет крепче. Амен. Моя вера станет крепче в этих глубинах. Моя вера станет крепче в этих обстоятельствах. Моя вера станет крепче в этих ситуациях во имя Иисуса, потому что мой Спаситель, Он рядом. Слава Тебе, Господь. Alléluia, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Превозносим Тебя, Ты свят, и Ты на этом месте. Nous t'élèvons, tu es saint et tu es dans cet endroit. Спасибо Тебе, Господь, Merci, Seigneur, за присутствие Твое pour ta présence и за Твое водительство et de ta direction по отношению к каждому из нас par rapport à chacun d'entre nous и по отношению к Твоей церкви. et par rapport à ton Église. Я величаю имя Твое. J'élève ton nom. Я величаю Тебя, Господь, на этом месте. Je t'élève, Seigneur, dans cet endroit. И я утверждаю Твое господство, Иисус. Je confirme ta seigneurie dans cet endroit, Jésus. Ты Господь здесь. Tu es Seigneur ici. Ты Господь Tu здесь. es Seigneur ici. И я пленяю всякий дух,
Et tout esprit, послушание Христу. je mets à l'obéissance de Jésus-Christ. Я пленяю всякий дух J'amène à l'obéissance de Jésus послушание Христу. tout esprit dans cet Я endroit. пленяю всякий дух J'amène à l'obéissance tout esprit, послушание Христу. à l'obéissance de И Jésus. я провозглашаю победу Божию на этом Je месте. proclame la victoire de Dieu dans cet Я endroit. провозглашаю силу Божию на этом месте. Je proclame la puissance de Dieu. Я провозглашаю победу Христа на этом месте. Je proclame la victoire du Christ dans cet И я endroit. благодарю Тебя, Господь, Je te remercie, что Seigneur, во Христе que en Christ, мы победители. nous sommes Во victorieux. Христе En Christ, мы больше, чем nous победители. sommes plus que Я victorieux. благодарю Тебя, Господь, Je te remercie, за Seigneur, Твою победу, pour ta за victoire. ту победу, которую Ты подарил нам как церковь, De la victoire que tu nous as donnée comme за ту победу, которую Ты дал нам как верующие. de la victoire que tu nous as donnée comme chrétiens. Дьявол отступает, Le diable se repose. дьявол отступает Le diable recule перед Твоим именем, devant ton nom. перед Твоим именем. Devant ton nom. Я благословляю, Господь, Твою церковь. Je bénis ton église, Seigneur. И я провозглашаю кровь Христа на Et церковь. je proclame le sang de И Jésus. Ты сказал Слово Божье, я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. Tu as dit que je mettrai mon église, que les portes de l'enfer ne Прямо pourront point. сейчас я провозглашаю Je proclame вратам Адам, что вы не одолеете церковь Божью. les séjours des hommes de la mort ne prévaudront plus. Я провозглашаю именем Иисуса победа Божья в нашей жизни, победа Божья в церкви, победа Божья в жизни каждого. La victoire de Jésus-Christ dans notre église, dans la О, vie de chacun Господь, d'entre nous. спасибо Тебе. Oh Seigneur, merci. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Боже, пусть имя Твое прославляется. Que ton nom soit élevé ici. Да, Господь. Oui, Seigneur. Пусть имя Твое прославляется, Господь, в доме Твоем. Que ton nom soit adoré dans ta maison, В нашей жизни, dans nos vies, в наших судьбах, dans nos destinées, в судьбах наших детей. dans les destinées de nos enfants. Пусть имя Твое, Господь, прославляется. Que ton nom soit élevé et adoré. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Дайте Богу славу. Аллилуйя. Acclamons pour le Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Иисус Господь, и Он среди нас. Jésus est Seigneur et il est parmi nous. Иисус Господь, и Он здесь с нами. Jésus est Seigneur, il est parmi nous. На самом деле, добро пожаловать в Доме Божьем. Bienvenue dans la maison de Dieu. Добро пожаловать в Доме Божьем. Bienvenue dans la maison de Dieu. Знаете, когда ты приходишь в Дом Божий, Tu sais, quand tu dis la maison de Dieu, Библия говорит, la Bible будь déclare, более послушным, будь более готовым к слышанию. sois prêt à écouter ce que le Seigneur a pour Будь toi. готовым к слышанию слова от Бога. Sois prêt à écouter la parole de la part Хотя de Dieu. Бог всегда за жертвы. Et bien que le Seigneur parle toujours, Он всегда за жертвы. il veut qu'on soit toujours à l'écoute. И Он желает, чтобы мы приносили свои жертвы. Il désire que nous apportons ce que nous avons pour lui donner. Но Он говорит, когда ты приходишь домой, Mais il dit, quand tu viens dans ma maison, будь более послушен, будь более готовым к слышанию, даже нежели к жертве sois приношению. beaucoup plus attentif à l'écoute de ma parole que d'être prêt à donner au Это Seigneur. настолько важно, чтобы мы понимали, что слышание Voilà pourquoi c'est très important de comprendre que écouter определяет уровень твоего роста в Боге. et détermine le niveau de ton évolution dans le Seigneur. Аминь. Amen. Как ты слышишь, La manière dont tu écoutes, как ты воспринимаешь Слово Божье, la manière dont tu reçois la parole, это и определяет, et c'est ce qui définit насколько à quel niveau ты сможешь пойти дальше в Боге. tu peux aller plus loin avec le И Seigneur с Богом. et avec Dieu. Аминь. Amen. Аминь. Дайте Аминь. Богу большую славу. Acclamons pour le Seigneur. Аллилуйя. Прославление большое. Спасибо. Пусть Бог вас благословит. Присаживайтесь, пожалуйста. Пусть Бог вас благословит. Asseyez-vous, s'il vous plaît, que Слава le Seigneur- Богу. Дорогие братья и сестры, я рад, что мы собрались сегодня в Доме Божьем для того, Je suis чтобы très content que nous sommes dans la maison de Dieu. мы могли вместе слышать Слово. Тема моей проповеди сегодня, Le thème de ma prédication aujourd'hui, я так назвал, je l'ai intitulé поговорим о благодати. Parlons de la grâce. Поговорим о благодати. On va parler de la grâce. И как пастор церкви, я хочу вам сказать следующее.
Comme le pasteur de l'église, je voudrais vous dire, мы должны быть очень внимательны, как Бог ведет церковь. nous devons être attentifs de la manière dont le Seigneur nous conduit. Внимательны, какое слово проповедуется. Quelle est la parole qui est apportée à l'église? Если вы внимательны, Si vous êtes attentifs, вы поймете, что все, что в церкви делается, происходит, vous allez comprendre que tout ce qui se passe à l'église, всегда есть слово до этого. il y a toujours une parole avant cela. Всегда Бог говорит нам Le что-то. Seigneur nous parle toujours en avant. Аминь. Amen. И сегодня мы будем говорить о благодати Божьей, Et aujourd'hui, nous allons parler de la grâce de Dieu потому что это важно. parce que c'est c'est important. Итак, Et voilà. тема благодати Le thème de la grâce, – это сейчас очень актуальная тема в теле Христа. c'est un thème qui est très actuel dans le corps du Christ. И люди по-разному это воспринимают. Les gens le reçoivent de différentes manières. Некоторые на самом деле под благодатью передают истинное откровение Бога. Il y a d'autres personnes, par la grâce de Dieu, ils peuvent transmettre la vraie révélation qu'ils ont reçue de la part de Dieu. Для других же Pour d'autres, благодать – это своего рода, как бы, ну, вседозволенность, если так можно говорить. pour les autres, la grâce, ça veut dire que tout est permis. Я не Бог, чтобы судить, Je ne suis pas Dieu pour juger, но я исхожу из Писания, что Писание говорит нам. mais je parle de ce que nous dit la parole de Dieu. Потому что если мы с вами поймем тему благодать, Parce que si nous allons comprendre le thème de la grâce, как верующие, comme chrétiens, это поможет нам возрастать ça va nous aider à nous développer, à grandir. и поможет нам лучше знать нашего Бога, Et ça va nous aider à bien comprendre notre Dieu, лучше понимать, как Он действует. bien comprendre comment il agit. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому я верю, что Бог благословит меня сегодня Et je crois que le Seigneur va me bénir aujourd'hui изложить эту тему. de vous partager avec vous ce thème. Но прежде всего хочу навести некую резкость, Avant d'aller, j'aimerais quand même apporter une certaine lumière. потому что очень часто, когда мы говорим о благодати, иногда оно сильно переплетается с милостью. Parfois, quand nous parlons de la grâce, souvent, ça se mélange avec la miséricorde. И иногда мы можем не понять, где благодать, где милость. Parfois, on ne peut pas comprendre où est la grâce, où est la miséricorde. Хотя эти слова, они имеют схожее значение, Bien que ces paroles, ils ont à peu près une même signification dans la manière de parler, но это не одно и то же. mais ce n'est pas la même chose. И такое маленькое, такое, так скажем, маленькое различие, которое я могу вам показать, Une petite différence que je peux vous montrer чтобы больше понимать. pour bien comprendre. Милость заключается в том, что Бог не наказывает нас согласно нашим грехам. La miséricorde est du fait que le Seigneur ne nous punit pas par rapport à nos péchés. То есть, исходя из твоих и моих грехов, мы Partant, заслуживаем наказание. partant de tes péchés et de mes péchés, nous devons avoir une conséquence qui est une punition. Но милость как раз в этом и заключается, что Бог, Он как бы не наказывает нас, то есть не срабатывается этот закон. Et partant de la miséricorde, cette loi qui était supposée nous punir ne fonctionne pas de la sorte. Благодать же La grâce, в том, что Бог благословляет нас, несмотря на то, что мы не заслуживаем это. la grâce c'est du fait que le Seigneur nous bénit parce que nous ne le méritons pas. Повторяю, Je répète, милость в том, что Бог, Он не наказывает нас из-за наших грехов. la miséricorde est du fait que le Seigneur ne nous punit pas à cause de nos péchés. Библия говорит нам, что возмездие за грех смерть. Et la Bible nous déclare que pour tout péché, c'est la mort qui est la conséquence. Но милость как раз Бог, то есть милость, Он хранит нас. Par la miséricorde de Dieu, il nous sauve la vie. И благодать же в том, Et la grâce, что несмотря на эту ситуацию, c'est de ne pas regarder à la Бог situation. же благословляет. Le Seigneur bénit quand même.
Amen. Amen. Poitamu no sivona mundu gabari imina o blagadati. Aujourd'hui, nous allons parler de la grâce. Потому что милость это своим образом избавление от суда. Et la miséricorde, c'est le fait de ne pas aller au jugement. Благодать La grâce распространяет доброту Божию даже на недостойных. La grâce de Dieu va toucher même des personnes qui ne le méritent pas. Благодать La grâce, это получение незаслуженного. c'est recevoir quelque chose qu'on n'a pas mérité. А милость La miséricorde, не получение заслуженного. ce n'est pas de recevoir la punition qu'on est supposé avoir à cause de nos péchés. Повторяю. Je répète, Благодать la grâce, получение c'est de recevoir незаслуженного. quelque chose que tu n'as pas mérité. Милость La miséricorde, не получение c'est de ne pas recevoir того, что ты заслуживаешь. la punition que tu mérites. И, возможно, кто из вас слышал об этом, Макс Лукадо. Peut-être Это vous avez известный entendu- христианский писатель, автор. peut-être vous avez О, entendu один parler, из лучших современников. un des auteurs chrétiens, Max Лукадо. Он говорит такие слова. il dit ces mots. О блудном сыне. Эту историю вы знаете об этом. Et il parle de l'enfant prodige, vous connaissez cette histoire. Эту тему я в прошлый раз проповедовал, о блудном сыне. La fois passée, j'ai apporté la prédication sur Я показывал, что младший, j'ai он был montré, que, блудным сыном. j'ai montré que le Benjamin, il était cet enfant prodige. Он взял все свое, Il a pris tout ce qu'il попросил. il a demandé. Все, ухожу от тебя. Et moi, je prends tout et je pars de toi. Папа, пожалуйста. Le papa dit, je t'en prie, prends. Старший оставался. Et le fils aîné est demeuré. Но когда младший вернулся, Et quand le Benjamin est revenu, старший был в доме. le fils aîné était à la maison. Но старший также, Mais également, le fils aîné, он также был блудным на самом деле. il était aussi quelque part un enfant prodige. Потому что если Parce que si младший, le Benjamin, он показательно ушел il от, est sorti de façon démonstrative как его, от дома, как имени, да? Ну, он ушел от дома, il est sorti, il est parti de la maison, то старший сын, et le fils aîné, хотя он оставался в доме, bien qu'il est demeuré dans la maison, но он не был с отцом. mais il n'était pas avec son père. Только тот был далеко по расстоянию, Seulement que le Benjamin était loin par rapport à la distance. но другой был также блудным сыном, который не был на самом деле, он просто был всегда рядом. И Но Лот он не был таким. L'autre était aussi le fils prodige, mais seulement il était proche de son père. Он был в доме постоянно. Il était tout le temps dans la maison. Это то, что я учил в прошлый Et раз. c'est ce que j'ai enseigné la fois passée. Он был в доме, Il était à la maison. но он говорит, сын тот твой сын. Il dit, toi, ton fils, celui-là, Это же брат твой. mais c'est ton frère. Он всегда был рядом, Et этот lui, старший. il était toujours à côté, par la différence avec son petit frère, le Но Benjamin. он не был частью этого дома уже. Mais il ne faisait pas partie de cette Что maison. тот был блудный, Et que celui-là, il était l'enfant prodige. что старший тоже блудный. Et que le fils aîné aussi, il était un enfant prodige. Младший вернулся. Le Benjamin est revenu. Папа устроил пир. Le papa a organisé un festin. О старшем Et le не fils сказано aîné, дальше ничего. il n'y a rien qui est encore écrit par rapport И à lui. Макс Лукадо пишет, Et Max Lucas décrit он говорит такие слова, И dit простую ces mots. фразу. une petite phrase. Если милость дала блудному сыну второй шанс, то Si la miséricorde a donné une deuxième chance à l'enfant prodige, благодать устроила для него пир. et la grâce a organisé pour lui le festin. Амен. Amen. Амен. Если милость второй шанс, Si la miséricorde lui a donné la deuxième chance, то благодать именно теперь пир устроили ему. et la grâce a fait qu'on a organisé un festin à son honneur. Поэтому благодать есть пожертвованная и незаслуженная людьми любовь, которая исходит от Бога. Voilà pourquoi la grâce, c'est l'amour immérité de la part de Dieu qui donne à des humains.
Благодать Божия – это влияние или же воздействие Бога на человека с целью спасти его и с целью благословить его в дальнейшем. La grâce, c'est l'influence de Dieu sur une personne dans l'objectif de le sauver ou bien de le bénir. Amen. Amen. То есть цель благодати – это прежде всего спасти человека. L'objectif de la grâce, c'est d'abord sauver la personne И в дальнейшем et par la suite вести этого человека, помочь ему. aider cette personne et le conduire. Amen. Amen. И вести его в разных сферах жизни. Et le conduire dans différentes sphères de la vie. Поэтому говорю, что благодать – это незаслуженный дар. Voilà pourquoi on dit que la grâce, c'est un don qu'on n'a pas mérité. И давайте мы с вами откроем Et nous allons ouvrir avec vous. послание Титу. Nous allons ouvrir avec vous l'épître de Paul aux Tites. 2 глава. On va ouvrir le 2e chapitre. Тит 2. L'épître de Paul aux Tites, le chapitre 2. Я буду читать с 11 стиха. Je vais lire à partir du verset 11. Написано тут такие слова. Il est écrit ces mots. Ибо явилась благодать Божья спасительна для всех людей. Car la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été manifestée. Научающая нас, чтобы мы, отвергнувши нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке. Elle nous enseigne à renoncer à l'impiété, aux convoitises mondaines et à vivre dans le siècle présent, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа. en attendant la bienheureuse espérance et la manifestation de la gloire du grand Dieu et de notre Sauveur Jésus-Christ, Который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам. et qui s'est donné lui-même pour nous, afin de nous racheter de toute iniquité et de se faire un peuple qui lui appartienne, purifié par lui et zélé par les bonnes œuvres. Аминь. Итак, благодать – это незаслуженная милость от Бога по отношению к человеку. La grâce de Dieu, c'est une miséricorde que l'homme n'a pas méritée de la part de Dieu. И благодать действует только по вере. Et la grâce agit seulement par la foi. И она совершенно уповает на Бога. Elle permet de se remettre, de faire confiance seulement à Dieu. Римлянам 3 главу, Romains, le chapitre 3, с 21 стиха написано такие слова. on lit à partir du verset 21. Но ныне, независимо от закона, явилась правда Божия, о которой свидетельствуют закон и пророки. Mais maintenant, sans la loi est manifestée la justice de Dieu, à laquelle rendent témoignage la loi et les prophètes. Правда Божия через веру в Иисуса Христа во всех и на всех верующих, ибо нет различия. Justice de Dieu par la foi en Jésus-Christ pour tous ceux qui croient. Il n'y a point de distinction. Потому что все согрешили и лишены славы Божьей, Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. получая оправдание даром Ils sont gratuitement justifiés par sa grâce, по благодати Его, par le moyen de la rédemption, искуплением во Христе Иисусе. la rédemption qui est en Jésus-Christ. Итак, все согрешили. Tous ont péché. Все согрешили. Tous ont péché. Любой человек, N'importe quel humain, как только он рождается, dès sa naissance, он уже впитывает в себя эту греховную, он унаследует эту греховность, эту греховную натуру. il hérite de cette nature pécheresse. Как бы он ни жил хорошо, Malgré comment il puisse vivre de la bonne façon, как бы он ни был воспитанным, malgré son éducation, как бы он ни творил только добрые дела, malgré les bonnes œuvres qu'il peut accomplir, как бы он не жертвовал всем, что у него есть. malgré tout ce qu'il peut s'aimer, tout ce qu'il en a, Послушайте, écoutez-moi, все равно, если он без Бога, он совершает самый великий грех, который есть отлучение от Бога.
Et s'il est son Dieu, malheureusement, il commet le grand péché qui se fait qu'on se sépare de Dieu. Amen. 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 Itak. Et voilà. Kanisa eto mesa katura gavril zies zarim na mrechi dot imina o yevrea I o yazishnikak. Mais bien sûr que le passage qu'on vient de lire dans le livre de Romains, on parle des juifs et des non-juifs. Потому что евреи, они думали, что только они спасены, потому что их слово и так по закону и так далее. И Библия говорит здесь, что нет различий. Все, хоть евреи, хоть казах, хоть африканец, хоть индеец, нет разницы, как хочешь, назови. Все согрешили. La Bible déclare ici, il n'y a pas de différence entre hébreux, kazakhs, africains. Tout le monde a péché. Тут мне подскажут, даже чукчи, нет разницы. Il n'y a pas la différenciation, mais souffle, on dit même les tchoukchs. У нас переводчик самый сильный, даже les чукчи. Даже les чукчи. Sila. C'est la puissance. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Благодать. La grâce. Благодать Божья. La grâce de Dieu. Мы получаем оправдание даром. Nous recevons en grâce le fait que le Seigneur... La rédemption. La rédemption. Мы получаем оправдание даром. Nous recevons de façon gratuite la rédemption. То есть Бог оправдывает нас даром по благодати. Par la grâce de Dieu, nous avons la rédemption de la part de Dieu. Именно по этой причине C'est juste pour cette raison любому человеку que n'importe quelle personne, нужно покаяние. il a besoin de donner sa vie au Seigneur. Только по благодати мы спасаемся. On est sauvé seulement par la grâce. Библия говорит нам в Ефесянам, La Bible nous déclare dans Éphésiens, во 2 главе, dans le 2e chapitre, что благодатью вы спасены. que vous êtes sauvés par la grâce. И все не от дел, Et cela n'est pas par rapport à vos œuvres которые мы сделали. que nous avons accompli. Благодатью вы спасены. Vous êtes sauvés par la grâce. Не от дел, чтобы никто не хвалился. Ce n'est pas des œuvres pour que personne ne puisse se mettre au-dessus des autres. Чтобы никто не сказал, что ну, я и то делаю, и то делаю. Какие бы ни были добрые дела, тебе нужен Иисус Христос, тебе нужно покаяние и спасение. Pour que personne ne puisse dire que c'est par rapport à mes œuvres. Quelles que soient tes œuvres, tu as besoin de Jésus-Christ et tu as besoin de te repentir. Независимо от моих дел, мне тоже нужно покаяние, нет разницы. Il n'y a pas de différence. Peu importe mes œuvres, moi aussi, j'ai besoin de la repentance. Бог оправдывает. C'est Dieu, par son amour, qui Получили оправдание даром. recevoir la rédemption gratuitement. Мы люди, мы привыкли, что когда тебе скажут, что если ты сделаешь это, тебе то будет легче воспринимается человеку всегда. Nous, les humains, c'est beaucoup plus facile pour nous à comprendre quand on te dit, si tu fais ceci, tu recevras cela, c'est ça. Но когда говорят, что спасение даром, и человеку как-то не ну как-то так просто, ничего не надо делать. Et quand on dit que le salut, il est gratuit, on le reçoit de la part de Dieu, on dit quoi? Il n'y a rien à faire? Потому что мы так, это наша сущность. Parce que c'est comme ça la nature humaine. Мы всегда хотим получить что-то и быть полезным где-то. То есть мы думаем, что если мы что-то сделаем, я что-то, какое-то вознаграждение, я что-то получу, я хочу заслуживать. Мы любим, и от этого нам тяжело принимать даром то, что Бог дает. Du fait que nous, on est habitué à recevoir quelque chose parce qu'on a fait une chose, c'est difficile pour nous de recevoir ce que le Seigneur nous donne gratuitement. Amen. Amen. Смотрите, Regardez. пример, как оправдание приходит даром. Regardez un exemple comment nous recevons gratuitement cette rédemption. Пример, когда женщина была взята в прелюбодеяние. Un exemple quand la femme a été surprise. Это Евангелие Иоанна 8 главу. Et c'est dans l'évangile de Jean, le chapitre 8. И взяли женщину в прелюбодеяние и привели ее. Поставили там эти фарисеи, главные. И начали обвинять ее. Et on a amené cette femme qui a été surpris en adultère. Surpris en adultère, on l'a mis devant tout le monde. И они хотели, сказали, закон говорит, камнями побей и все, и мы пройдем дальше. Et il commençait à dire que la loi déclare qu'on doit la tuer en la jetant les pierres. Но смотрите, Mais regardez, стих 10, le verset 10. je pense. Иисус, склонившись,
Alors, Jésus qui a fait baisser sa tête. Потому что до этого он сказал, кто из вас первый без греха, пусть тот начнет камень бросать. Et avant cela, il a dit, qui d'entre vous n'a pas de péché, qui soit le premier à jeter les pierres. Конечно, ну, все поняли, что тут такого человека нет. Et bien sûr, tout le monde a compris qu'ici, il n'y a personne qui n'a Все pas de ушли. péché. Tout le monde sont partis. И осталась та женщина. Et il y a cette femme qui est demeurée là. Иисус, склонившись, и не видел никого, кроме женщины, сказал ей, женщина, где твои обвинители? Jésus se relevant et voyant plus que la femme, Jésus lui dit, femme, où sont ceux qui t'accusaient? Никто не осудил тебя. Personne n'était-il condamné? Она отвечает, никто, Господи. Et répondu, non, Seigneur. Осудить имеется в виду привести в исполнение приговор. Bon, les condamnés, c'est-à-dire que ceux qui voulaient la tuer avec les pierres selon la loi. То есть ты не получил ни одни камушки, ничего вообще ты не получил. Tu Она n'as говорит, reçu точно, aucune Господь, pierre. жива, цела и невредима пока. Il dit, Seigneur, non, je n'ai absolument reçu, je suis là. Иисус сказал ей, Je и suis là. я не осуждаю тебя, иди впредь не греши. Et Jésus lui dit, et je ne te condamne pas non plus. Va et ne pêche plus. То есть Иисус даром оправдывает ее, то есть ничего не просит. Ничего, он говорит, хорошо, и я тебя не сужу, и я тебя не, как сказать, ну, камнями бить точно не буду. Пожалуйста, только знай, ты можешь идти, только впредь не совершай тот же самый поступок. Jésus lui dit, et moi également, je ne te condamne pas, moi je te laisse partir, mais seulement va et ne pêche plus. Это есть великая Божья любовь к тебе и ко мне. Ça, c'est le grand amour de Dieu envers toi et envers moi. Потому что Бог не жалеет смерти грешника. Parce que Dieu n'aime pas la mort du pécheur. И в Иезекииле написано, Dans le livre d'Ézéchiel, il est écrit, 33 главу, dans le chapitre 33, написано такие слова. il est écrit ces mots. Живу я, говорит Господь, Бог, не хочу смерти грешника. Moi, je suis vivant et je ne veux pas la mort du pécheur. Но чтобы грешник обрал от пути своего и жив был. Et que le pécheur se détourne de son chemin, qu'il soit vivant. Поэтому у людей иногда есть искаженное понятие Бога. Может быть, что Бог он такой, который просто всех лупит справа, слева. Это нет. Бог, наоборот, он долготерпит, он терпит, он тянет время, он растягивает это время, чтобы человек имел возможность для покаяния. Et parfois, on a une mauvaise information par rapport à Dieu déformée, mais le Seigneur fait tout pour essayer un peu d'étirer le temps pour que la personne ait le temps de se repentir. Но именно здесь попадает в другую грань. Et ici, on passe dans une autre dimension. Когда люди теперь думают, что так как Бог не действует, я не получаю, как сказать, молнии на меня не падает, или там, что теперь можно продолжать. Et ici, les gens pensent que du fait que je ne reçois pas un éclair de la part de Dieu, je peux continuer à pécher. Нет. Non. Благодать – это шанс. Когда Бог долготерпит, это шанс, который дан каждому из нас, каждому человеку, в человечеству, что и еще время есть. Послушайте, люди смеялись над Ноем, когда строили ковчег, смеялись, но еще терпели, ходили, терпели, но в конце концов дождь пришел. La grâce, c'est le temps que le Seigneur donne, c'est le temps qu'il prend pour être patient, pour que les gens se repentirent. Les gens se moquaient de Noé quand il était en train de construire l'arche de Noé, mais il y a eu un temps, et la pluie est venue, il y a eu ce déluge. Как только двери были закрыты, заперты, все, шансов же больше не было. Les portes étaient fermées, il n'y avait plus de chance. Поэтому мы не можем растягивать, ибо никто не знает, когда эта дверь закрывается. Никто не знает. Nous ne pouvons plus continuer parce que nous ne savions pas quand cette porte sera fermée. Personne ne Поэтому sait. благодать – это не повод, или же невозможность свободно грешить. Нет, благодать Божия – это время дается нам, чтобы мы осознали, покаялись и вернулись к Богу. Et la grâce de Dieu, ce n'est pas une opportunité, une possibilité qui nous permet de continuer à pécher, mais c'est plutôt le temps que Dieu nous donne pour que nous comprenions ce que nous faisons n'est pas une bonne chose, pour que nous nous repentons de nos péchés. Amen. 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 Я уже не хочу сказать такие примеры, которые нам и так всем известны. Je ne vais pas prendre l'objet des exemples que nous connaissons tous. Иисус принес благодать. Je suis apporté la grâce. Закон через Моисея. La loi, c'est au travers de Moïse, Ну, закон, благодать через Иисуса Христа. mais la grâce, c'est au travers de Jésus-Christ. Вся благодать в нем. Toute la grâce est en lui. Но если, мы знаем пример, если, допустим, закон Моисея говорили, что за, как сказать, ну, за прелюбодеяние нужно было, чтобы это было совершено.
Et pour la loi de Moïse, pour l'adultère, il fallait carrément abattre cette personne. No, nella Bibbia shubi tabila safi, shubi bil act. Il fallait Shubi qu'il y ait- prozashlo concret na pri luba diyani. il faudrait qu'il y ait un acte d'adultère. No, Isus gavaril drugom, Isus katori prinios blagadat. Jésus qui a apporté la grâce dit autre chose. On gavarit, vous blagadat katori prinios. Il dit dans la grâce que j'ai apportée Kuto pasmotis vajelenium. et qui regarde une femme avec une convoitise, On uje pribadi suit. il a déjà commis l'adultère. Теперь вопрос. La question maintenant, Где мы хотим быть, в законе или в благодати, où братья и est-ce que nous сестры? voulons être? Est-ce que dans la loi ou bien dans la grâce, frères et sœurs? Поэтому благодать это не просто так, делать что хочу. Voilà pourquoi la grâce, ça ne veut pas dire fais tout ce que tu veux. Благодать ведет к освящению. La grâce t'amène dans ta sainteté. Амин. Amen. Амин. Amen. Нам нужно заметить, что Иисус этой женщине не говорит просто, что я не осуждаю тебя, но Он продолжает. Nous devons comprendre que Jésus ici ne dit pas seulement à cette femme-là, je ne te condamne pas, mais il continue. Впредь Il dit, не греши. vas-y et ne pêche plus. То есть я прощаю тебя. Moi, je te pardonne. Я оказываю тебе эту милость. Je te donne cette grâce. Иди, но Vas-y. впредь Mais après, не ne греши. pêche plus. Благодать, La grâce, правильное восприятие благодати не приведет тебя, не приведет меня к деланию всего, что хочу. Наоборот, правильное восприятие или понимание благодати приведет меня к освящению, к святости. la bonne compréhension de la grâce ne m'amène pas là où je suis libre de faire tout ce que tu veux, mais bien au contraire, ça m'amène à comprendre que je dois être dans la sainteté. Amen. Amen. Понятно всем? Tout le monde a compris? Слава Богу. Gloire à Dieu. Возвращаемся к Титу. On revient à Tite, Вторая глава, le deuxième chapitre, с 11 стиха. à partir du verset 11. Написано, ибо явилась благодать Божия, спасительная для всех человеков. Il dit que la grâce de Dieu a apparu pour que tout le monde soit sauvé, Научая нас и так далее, и так далее, и так далее. Послушайте. qui nous enseigne, etc., etc. Écoutez, Явилась. il a apparu. Вот благодать явилась. La grâce a apparu. Благодать это Иисус Христос. La grâce de Jésus-Christ. Первая глава Иоанна. Евангелие от Иоанна, первой главе об этом написано. Le premier chapitre de l'évangile de Jean, il est écrit Потому что Иисус, вся полнота благодати в нем. que Jésus, toute la plénitude de la grâce est en lui. Он показал, что есть благодать Божья. Il a montré c'est quoi la grâce de Он Dieu. сам являлся этой благодатью. Lui-même, il a apparu, il a démontré И Библия cette говорит grâce. здесь. Et la Bible déclare, Явилась благодать Божья. il a dit qu'a apparu la grâce de Dieu s'est manifestée. Спасительная. Et elle qui est venue pour sauver. Итак, Et voilà, прежде всего, avant quoi que ce soit, благодать дана, или же благодать появилась, чтобы ты и я, мы были спасены. la grâce de Dieu s'est manifestée pour que toi et moi nous soyons sauvés. Если человек не спасен, Si la personne n'est pas sauvée, исходя из того, как учит Библия, partant de ce que la Bible nous enseigne, я не говорю о том, что сам человек думает о себе. je ne parle pas que la personne pense lui-même de soi. Мы исходим из того, как Библия определяет спасение. Nous partons de la définition que la Bible donne du salut. Если он устами своими не исповедуется Господом и сердцем не верует, тогда он не спасен. Et s'il ne proclame pas de sa bouche et ne croit pas dans son cœur, il ne sera pas sauvé. Нет разницы, каким мы были красивым, добрым, симпатичным, прекрасной, симпатичной, там, любящей, там, жертвующей. Нет разницы, не спасен. Il n'y a pas la différence être beau, quelqu'un qui s'aime, qui ne s'aime pas, petit par petit, il n'y a pas de différence. И это не я, как бы тут теперь стою, как пуп земли, это то, что Библия учит нас. Ce n'est pas moi ici qui se met debout comme le roi de la terre, non, c'est la Bible qui nous enseigne de la И есть принцип
принципы библейские, от которых мы должны отходить. Il y a des principes bibliques auxquels nous devons nous rattacher, nous ne pouvons pas les délaisser. Мы должны оставаться в этих принципах. Nous devons demeurer dans ces principes. Потому что это и есть Слово Бога. Parce que c'est la parole de Dieu. Это и есть Слово, которое Бог оставил для тебя. C'est la parole que Dieu a laissée pour Бог toi. это Слово, мы думаем, что Он для себя оставил. Nous pensons que Dieu a laissé cette parole pour lui. Это же Его Слово. Зачем Ему свое Слово написать, чтобы Ему же читать или как? C'est sa parole, mais pourquoi il a écrit? Vous pensez qu'il a besoin d'écrire sa parole pour la lire ou quoi? Чтобы он вспоминал, у него склероз, извините, он забывает, потом на всякий случай напишу, потом буду читать. Зачем? Vous pensez quoi? Il a écrit parce qu'il n'est pas oublié que je vais écrire et je vais lire si jamais j'oublie? Non? Наоборот, Bien au contraire. это Слово Cette parole, Бог дал тебе, Dieu t'a donné. Бог дал мне. Dieu m'a donné. Это Слово, которое Бог дал нам, чтобы мы знали, как Он думает, как Он мыслит, как Он действует, как Он поступает. C'est la parole que Dieu nous a donnée pour que nous comprenions comment il réfléchit, comment il agit et comment il fait ces choses. Поэтому явилась благодать, Voilà pourquoi c'est manifester la grâce, спасительная. la grâce qui sauve. Цель благодати, L'objectif de la grâce, прежде всего, avant tout, это спасение людей. c'est sauver les humains, le Это salut. спасение человечества. C'est le salut de l'humanité. Это спасение наших близких, C'est le salut de nos proches, наших соседей, nos voisins, наших знакомых, друзей, не знаю кто. Это спасение людей. nos connaissances, nos amis, je ne sais qui c'est. Явилась благодать Божья спасительная. C'est manifester la grâce de Dieu pour sauver. Теперь спасительная, второй пункт. Maintenant, pour sauver le salut, deuxième point, Для всех человеков или для всех людей. pour toutes les personnes, pour toute l'humanité. Значит, спасение, Ça veut dire que le salut, оно общечеловеческое. elle est pour toute l'humanité. Никто не Person. выходит из рамка спасения. Personne ne sort dans cette définition. Бог предназначил спасение всем людям. Le Seigneur a permis le salut pour toute l'humanité, pour toutes les personnes. И каждый может спастись. Et chacun peut être sauvé. Библия говорит нам, что Бог желает, чтобы все люди спаслись и чтобы они достигли познания истины. Et le Seigneur dit qu'il désire que toute personne soit sauvée et que les personnes puissent arriver à l'accomplissement. Амин. Amen. Итак, Бог же чтобы все. Поэтому явилась благодать Божья спасительная для всех человеков или же для всех людей. Voilà pourquoi c'est manifester la grâce de Dieu pour le salut de l'humanité, pour toute personne. Другими словами, Он должен если я спасен, Si je suis sauvé, я должен понимать, что благодать дана, чтобы не только я был спасенным, je dois comprendre que la grâce m'est manifestée pas seulement pour que je sois sauvé, но чтобы также и другие мои знакомые были спасены. et pour que d'autres de mes connaissances soient sauvés, Чтобы и другие были спасены. et que d'autres également soient sauvés. Да, я воспользовался этой благодатью. Bien, oui, j'ai permis de prendre cette grâce. Я согласился на это жертвенное спасение Господне. Oui, j'ai accepté cette grâce que le Seigneur m'a accordée. Я спасся. Je suis sauvé. Но это не все. C'est pas tout. Сколько людей еще живут вокруг нас? Combien de personnes vivent encore autour de nous? Сколько людей еще страдают? Combien de personnes souffrent encore? И если для тебя первый шаг уже совершен, Si pour toi tu as déjà accompli le premier pas, значит, тебе нужно перейти ко второму шагу. ça veut dire que tu dois passer au deuxième pas. Кто-то другой придет, он придет к первому шагу. Une Ему autre спасение personne нужно. viendra, il va venir au premier pas qui est le salut. Но если ты уже спасен, Mais si tu es déjà sauvé, то дальше написано, что эта благодать, она учит нас, научающая нас. et là il est écrit que cette grâce nous enseigne Чтобы мы отвергли мирские похоти. et que nous laissons tout ce qui vient de la convoitise du monde. Чтобы мы нечестие оставили. Et que nous laissons tout cela. Итак, благодать – это праведность. La grâce, c'est la justice. Это освящение. C'est la sainteté. Библия говорит, La Bible déclare воля Божья la volonté de Dieu – освящение ваше. et c'est votre sainteté.
Чтобы мы освящение это не дело одного дня, это процесс, по которому мы идем по течению всей жизни. La sainteté, ce n'est pas juste une journée, mais c'est un processus que nous accomplissons toute notre vie. Поэтому мы не можем остановиться только на первом этапе благодати. Voilà pourquoi nous ne pouvons pas nous arrêter seulement à la première étape qui est la grâce Что она спасительная. qui nous sauve. Нет. Non. Потому что, кроме того, что она спасительная, она также учит нас. À part que nous a permis d'être sauvés, mais elle nous enseigne également. Благодать учит. La grâce enseigne. Поэтому благодать ведет нас к освящению и к праведности. Voilà pourquoi la grâce nous conduit vers la sainteté. Божья благодать дает тебе и мне силу жить благочестиво и праведно. Et la grâce de Dieu te donne la force de vivre selon la parole de Dieu. Когда мы живем под Божьей благодатью, Et quand nous vivons selon la grâce de Dieu, любовь Божья просто накрывает нас. l'amour de Dieu nous remplit. И мы уже Et maintenant, не хотим делать то, что мы делали раньше. nous ne voulons plus faire ou bien accomplir ce que nous avons fait par le passé. Потому что мы начинаем осознавать, что же произошло. Боже, я же был таким мертвецом, но Ты спас меня, Ты избавил меня, Господи Боже. Ты просто как бы по-другому твою жизнь ее со стороны как бы показывает, как ты жил раньше и как ты мог так жить раньше. Par la grâce de Dieu, nous commençons à comprendre l'œuvre que le Seigneur a accomplie pour nous. Que nous qui étions des meurtriers, il est mort pour nous. Tu commences à voir la vie que tu avais avant et tu te poses la question, comment je pouvais agir de la sorte. Итак, Et voilà, благодать la grâce ведет conduit к освящению. vers la sainteté. Чтобы благодать, она учит. La grâce enseigne. Она учит тебя, Elle t'enseigne, она учит меня. elle m'enseigne. Чтобы мы жили праведно. Et que nous vivons selon la justice de Dieu. Чтобы мы жили праведно. Que nous vivons selon la justice de Чтобы Dieu. мы отвергнули эти мирские похоти. Et que nous laissons toutes les convoitises mondaines. Благодать есть. La grâce est, Это сила. c'est la puissance, Это также способность, c'est aussi la capacité которую Бог высвобождает в тебе и во мне. que le Seigneur libère en toi et en moi, Не только ради нашего спасения, pas juste pour notre salut, но чтобы привести нас pour nous amener к Нему. envers lui. Чтобы мы шли путем перемен. Et que nous marchions dans le chemin du changement. Есть благодать Божья для этого. Et il y a la grâce de Dieu pour cela. Есть достаточно сила Божья, Il y a assez de puissance de Dieu которая касается твоего или же моего внутреннего человека. qui touche ton moi intérieur et ma personne intérieure Который укрепляет его, et qui le renferme или же который же открывает ему, ou bien qui l'ouvre, показывает, что здесь ты раньше жил так, или же я раньше жил так, то это неправильно. qui montre que ici avant ou bien moi j'agissais de la sorte, mais c'est pas la bonne manière d'agir. Тогда мы принимаем эту благодать. En ce temps, quand nous recevons cette grâce, Мы теперь начинаем действовать по-иному. nous commençons à agir d'une autre manière. Тогда мы говорим, что благодать Божья, она не была принята тщетным. Она совершает действие тогда. Et nous disons que la grâce de Dieu n'a pas été reçue seulement comme cela, mais elle accomplit une action. Тщетная благодать. Une grâce qui n'accomplit absolument rien. Когда ты принимаешь благодать, Quand tu reçois la grâce, ты принимаешь то, что она открывает тебе. tu reçois ce qu'elle t'ouvre, Но ты не действуешь, исходя из того, что она открывает тебе. mais tu n'agis pas selon ce qu'elle t'a ouvert. Это тщетно принятая благодать. Ты принял благодать, но тщетно. C'est une grâce que tu as reçue sans effet, sans agir. Сколько мы говорили за заблудный сын, вы помните, в тот раз я говорил, много людей, они осознают, но они так и не возвращаются. Он осознал, но он имел силу подняться и прийти. Combien de fois nous avons parlé de l'enfant prodige? Beaucoup de personnes reconnaissent, mais ils n'ont pas la force, ils ne prennent pas la force pour revenir. Mais l'enfant a reconnu qu'il était délaissé, il a pris la décision de repartir vers son père. Это человек, который понимает благодать. C'est une personne qui comprend la grâce. И благодать приводит к покаянию. Et la grâce amène une personne à la rédemption ou bien à la repentance.
Потому что когда я осознаю, что это неправильно, Parce que quand je comprends que ce que je fais, ce n'est pas la bonne façon de faire, опять возвращаюсь к той проповеди, je reviens encore à la prédication passée. блудный сын, он вернулся. L'enfant prodige est revenu. Папа его обнял уже. Papa l'a embrassé déjà. Но он сказал все же, Mais il a dit quand même, прости меня, я согрешил против тебя и против неба. pardonne-moi, j'ai péché contre toi et contre le ciel. Хотя Bien que, обнятие уже означает принятие. bien que le fait de l'embrasser montre déjà que papa l'a reçu, Он мог и ничего не говорить больше, il pouvait ne plus rien dire. потому что папа уже принял его. Parce que le papa l'a déjà reçu. Но покаяние, Mais благодать это покаяние. la grâce, c'est la repentance. Покаяние говорит, La да, repentance dit, ты меня принял, oui, tu m'as reçu. но я знаю одно, я был неправ. Je connais une chose, mais je n'avais pas agi comme il Отец, fallait. прости меня. Père, pardonne-moi. Бог, прости меня. Dieu, pardonne-moi. Вот благодать. Voilà la grâce. Это благодать, которая нечетная. C'est la grâce qui n'a pas été donnée en vain. Это благодать, которая на самом деле трудится, и мы видим плод этой благодати. C'est une grâce qui accomplit quelque chose et nous voyons les œuvres de cette grâce. Благодать можно видеть, благодать. On peut voir la grâce. Благодать можно видеть On peut voir la grâce через œuvre, через действие, через то, что исходит от наших поступок. au travers des œuvres, au travers de ce qui apparaît de nos agitations. Amen. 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 Итак, благодать, La grâce принятая, правильно благодать, qui a été reçue de façon correcte, приводит к покаянию. elle amène à la repentance. Там, где нету покаяния, Là où il n'y a pas la repentance, там благодать принята тщетно. la grâce est reçue en vain. Я могу осознать, Je peux reconnaître. благодать мне помог осознать. La grâce m'a permis de comprendre. Благодать помог этому, как его, людям сыну осознать. La grâce a permis à l'enfant prodige de Но reconnaître. благодать также помог ему встать и идти, La grâce l'a également permis de se mettre debout et d'aller и вернуться et к de отцу. revenir И сказать, chez son отец, père pour dire à son père, ты, отец. toi, père, Папа уже любит, обнимает, целует его, все говорит, отец, подожди, я Père, понимаю все l'aime. это, но я согрешил. papa l'aime, l'embrasse déjà. Il dit non, papa, oui, je sais, mais moi, je dois dire, j'ai péché contre toi. Церковь, я учу вас здравым учением. Église, je vous enseigne une parole qui est saine. Все наши проповеди, я ни одного не убираю, они в интернете. Toutes nos Можно посмотреть. prédications, je n'enlève pas, elles sont sur notre canal YouTube. sur Потому что я Internet. могу за них отвечать. Voilà, parce que je peux répondre de toutes ces prédications. Стараюсь, J'essaie чтобы мы были здравым. que nous ayons une balance dans ce que nous enseignons. Благодать не исключает покаяние. La grâce n'exclut pas la repentance. Благодать приводит к покаянию. La grâce amène à la repentance. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому не пренебрегай благодать Божию. Voilà pourquoi il ne faut pas négliger la grâce de Dieu. Принимай благодать Божию. Reçois la grâce de Dieu И действуй в согласии с этой et благодатью. agis par rapport à cette grâce. Имей дух, который сокрушит, который кается. Il faut avoir un esprit qui se repent, Который может говорить, прости, я согрешил. qui peut dire, pardonne, j'ai péché. Не то, что ты и так понимаешь, что я согрешил. Нет. Но c'est Благодать pas- говорит, отец, потому что мое возвращение, папа, что непонятно, что я возвращаюсь. Это понятно. Но сын сказал, я согрешил. Le fait de revenir au Père n'était pas suffisant pour lui dire que mais papa, tu as compris, je suis revenu. Non, le fils a dit, j'ai péché, pardonne-moi. Аминь. Amen. Итак, Et voilà, это благодать Божия. c'est la grâce de Dieu. И я сказал вам, поговорим о благодати. Je vous ai dit qu'on va parler de la grâce Потому что parce que благодать имеет две грани. la grâce a deux côtés, on veut dire. deux côtés. Одна грань. L'autre côté, Благодать приводит нас к спасению, la grâce nous amène au salut, к освящению. à la sainteté. Освящение – это путем покаяния и дальше покаяние, и дальше покаяние. La sainteté, c'est au travers de repentance et par la suite la repentance. Но с другой стороны, Mais de l'autre côté, благодать, la grâce, это сила Божья, которая помогает нам в служении.
C'est la puissance de Dieu qui nous aide dans le ministère. Biblia говорит нам, La Bible nous déclare что каждый из нас, que chacun d'entre nous, мы получаем дары по благодати Божьей. nous recevons les dons par la grâce de Dieu. Там речь не идет о спасении благодати, нет. Là-bas, on ne parle pas de la grâce qui nous a sauvés. Там речь идет о той благодати, Là-bas, on parle de cette grâce которая открывает тебе, которая открывает мне мое призвание, служение qui m'ouvre mon appel, mon ministère, и дает тебе силу достаточно, et qui te donne assez de puissance чтобы ты мог быть успешным в твоем служении. que tu puisses accomplir comme se doit ton ministère. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Римлянам 12:6 написано: «Итак, по данной нам благодати имеем различные дарования». Et dans le livre de Romains, il est écrit par la grâce que nous avons différents dons qui nous sont donnés. Римлянам 12:6. Romains 12:6. Значит, по благодати мы имеем различные дарования. Il dit par la grâce nous avons différents dons. Конечно, мы понимаем, что, знаете, иногда дарования, они отличают людей один от другого. Et bien sûr que les dons diffèrent les personnes d'une à une autre. Есть люди, которые врожденные, как называется, одарованные, да? Как это, да? Которые одаренные, они имеют, знаете, какой-то там, какой-то такой голос вообще, который ни у кого нету, какой-то, я не знаю. Ну, есть такие, которые так родились, ну, что скажешь. Il y a des gens qui sont nés avec des dons, il a une belle voix par exemple, il y a des gens comme ça. Есть даже, допустим, иногда такое выражение: «О, это врач от Бога». Et parfois on dit même c'est un médecin de la part de Dieu. Мы же не говорим, это врач от сатаны. Мы же так тоже не... Почему от Бога? Потому что он так работает, что прямо, ну, знаешь, ну, он знает, то есть как бы он касается, он всегда как-то выход есть. То есть мы говорим, точно врач от Бога. Et nous disons oui, c'est un médecin de la part de Dieu parce que c'est quelqu'un qui fait bien son travail. Quand il fait un travail, il y a toujours une issue. Поэтому есть люди, которые имеют дарование, как природные, как... Ну, по природе они так родились, они как-то Бог так врожденные, таланты. Il y a des gens qui ont des dons innés, des talents. И Бог может и это тоже использовать, чтобы дальше продвигать этого человека. Le Seigneur peut également utiliser ces dons pour utiliser cette personne. Есть также такие, Il y a aussi ceux, которые, как я, comme moi, врожденного особо ничего. quand je suis né, il n'y a pas eu de dons. То есть ни пение, ничего. Il n'y a pas le chant en moi. Ничего хорошего. absolument rien Ни de bon. пение, не, играть могут хорошо на нервах. Хорошо. Oui, il dit oui. Родительский, да. И там в этом, да. J'ai quelque chose, je pouvais faire énerver mes parents, oui. Да, на нервах, знаете, нервы, они такие, знаете, и так мало, зачем свои портить? Надо беречь свои, а чужих портить. Il dit, il n'y a pas assez de nerfs, pourquoi encore m'énerver? C'est mieux d'énerver. Чужих портить нервы, а свои беречь. Il faut Они же énerver так не d'autres восстанавливаются, personnes. поэтому, знаешь, оно как. Et protéger Поэтому ses я nerfs. хорошим был в этой сфере. J'étais bon dans ce Единственный дар, C'est который был хороший был. l'unique don que j'avais, que je peux dire. Дар в кавычках, конечно. Entre parenthèses, bien sûr, don. Итак, у каждого есть какое-то дарование, Бог дал. Нету человека, который ничего бы не имел от Бога. Нету такого человека. Bon, chacun d'entre nous, Dieu a donné un don. Il n'y a pas une personne qui va dire que je n'ai pas de don. Bог дал каждому, у каждого есть что-то от Dieu Бога. a donné à chacun un don. Chacun a quelque chose. Ефесянам 4:7 написано. Éphésiens 6, 7, il est écrit 4:7. 4, 7. Каждому же из нас дана благодать по мере дара Христова. Chacun, Éphésiens 4, 7, il est écrit, mais à chacun de nous, la grâce a été donnée selon la mesure du don de Christ. Аминь. Каждому дано благодать, дано дар, то есть по мере дара Христова. То есть есть благодать, который сопрягается, который вместе с даром. У каждого из нас есть что-то. Молись об этом, чтобы Бог открыл тебе. Есть что-то. И это есть, это что-то, это не обязательно там проповедовать. Все. Ты можешь что-то другое делать, но которое от Бога для тебя, для твоей жизни. Chacun de nous a un don qu'il a reçu de la part de Dieu, de la mesure du don de Christ. И я говорю вам, что благодать можно увидеть. Je vous dis que la grâce, on peut la voir. Деяния 11:23. L'acte des apôtres, le chapitre 11, le verset 23.
Ovo apostole Pavle je napisano. Il est écrit par rapport à l'apôtre Paul. Napisano, on pribiv i uvidiv blagodat Božju. Il est écrit, lorsqu'il fut arrivé et qu'il eut vu la grâce de Dieu, On vas radovался и убежал всех держаться Господа искренним сердцем. ils sont réjouis et il les exhorta tous à rester d'un cœur ferme, attaché au Seigneur. Значит, по твоим действиям, по моим действиям, я могу видеть действие благодати Божьей. Ça veut dire que par tes actions, je peux voir, et par mes actions, on peut voir la grâce de Dieu. И ты можешь говорить, что ты Бог, да нет, я не Бог, ты не Бог. Но по моим действиям апостол Павел, он был Богом, но он пришел, он увидел благодать. Как? По их действиям он так возрадовался, говорит, держитесь с Богом. Et par tes actions, on peut voir parce que l'apôtre Paul n'était pas Dieu, mais quand il est venu, par leurs ajustements, il a vu, il leur a dit, demeurez de la sorte avec le Seigneur. Amen. Amen. Итак, благодать Божия Et voilà, la grâce de Dieu, дает нам, elle nous est donnée, она дает нам разные служения, по благодати Божьей нам дано. différents ministères par la grâce de Dieu. И Et благодать эту можно увидеть ее, on peut voir cette grâce когда она проявляется в человеке. quand elle apparaît, agit dans une personne. И апостол Павел, Et l'apôtre Paul, как я вам уже говорил, comme je vous ai dit déjà, благодать Божья – это сила, которая помогает нам. Смотрите, что апостол Павел пишет. et la grâce de Dieu, c'est une puissance qui agit. Regardez ce que l'apôtre Paul écrit. Первое послание к Коринфянам, On lit dans le 1er Corinthiens, 15 глава, le chapitre 15, стих 10. le verset 10. Но благодатью Божьей есмь то, что есмь. Par la grâce de Dieu, je suis ce que je suis. И благодать Его во мне не была тщетна. Et sa grâce envers moi n'a point été vaine. Но я более всех их потрудился. Loin de là, j'ai travaillé plus que tous. И потом он говорит, Et après, il dit, не я, впрочем, non pas moi toutefois, а благодать Божья, которая со мною. mais la grâce de Dieu qui est avec moi. Аминь. Значит, Павел признает, и он осознает, что благодать Божья, которая была с ним, помогала ему трудиться. Ça veut dire que l'apôtre Paul reconnaît que la grâce de Dieu qui était en lui l'a aidé à travailler. И он говорит, я больше потрудился. Il dit que j'ai travaillé plus que tous. Я более всех потрудился. J'ai travaillé plus que tous. Потому что он начал измерять свое служение. Parce qu'il a commencé à mesurer son ministère. Но потом говорит, он понял, и сразу внутри та благодать, которая внутри, дали ему понять, что ты сейчас гордишься, ты поступаешь неправильно. И он говорит, впрочем, не я, это благодать всегда к покаянию приводит. Après, il a compris, il a commencé à s'organiser, il a compris, non, c'est la grâce que j'ai reçue qui amène à la И repentance. Павел говорит сразу же, Et l'apôtre Paul dit directement, это и есть осознание, что c'est la не я. reconnaissance, c'est pas moi. Хотя до запятой было, что я больше всех потрудился, теперь уже не я. Et pourtant, avant la virgule, il disait que j'ai travaillé plus que tout le monde. Là, il dit, c'est plus moi, Это благодать Божья. c'est la grâce de Dieu. Это покаяние называется. On appelle ça la repentance. Он осознает, Il a reconnu и он кается, et il se repent. и он говорит, не я. Il dit, c'est pas Но moi. та благодать, Mais c'est cette grâce которая со мною, qui est avec moi. именно эта благодать Et потрудилась. c'est cette grâce qui a travaillé. Послушайте, Écoute-moi. мы получили благодать спасительную. Nous avons reçu la grâce qui nous a permis d'être sauvés. Мы спасаемся, мы освящаемся. Nous accomplissons la sainteté. Но в то же самое время En ce même temps, мы получили благодать на благодать. nous avons reçu la grâce pour la grâce. Благодать для служения La grâce pour le ministère, приходит elle vient на благодать спасительную. sur la grâce qui nous a permis d'être sauvés. И если нету спасительной благодати, S'il n'y a pas la grâce qui nous a permis d'être sauvés, благодать для служения не придет. la grâce du ministère ne viendra pas. Аминь. Amen. Благодать для служения, силу, способности, помощь от Бога для служения приходит, когда ты осознаешь правильно благодать спасения. La grâce de Dieu qui vient pour le ministère, c'est la capacité, c'est la puissance qui vient en toi pour accomplir ton ministère quand tu comprends la grâce qui t'a permis d'être sauvé. Итак, И voilà. поэтому
Voilà pourquoi chilaveko ni spasioni. la personne n'est pas sauvée. Miris como chilaveko. Une personne mondaine, Univoni botu blagadat la sujeni. Ni budget. il ne va pas avoir la grâce pour le ministère. Chevo. De quoi il va l'avoir? Yemu нужно сначала принять благодать спасительную. Il a d'abord besoin de recevoir la grâce qui va lui permettre d'être sauvé. И уже на этой благодати, вот как на этой платформе, Бог дает теперь благодать для служения. Et sur cette grâce, sur cette plateforme, le Seigneur peut donner maintenant la grâce pour le ministère. Амен. Amen. Амен. Amen. Потому что благодать тебе нужно быть везде. Parce que tu as besoin de la grâce partout. Для служения тебе нужна благодать. Pour le ministère, tu as besoin de la grâce. Но послушай, Mais écoute-moi, есть момент, когда тебе будет очень трудно. il y a des moments là, ça sera difficile pour toi. Очень сложно, как апостол Павел. Et ça sera difficile comme l'apôtre Paul. Когда был ангел сатаны, который удручал его. Et quand il y avait les anges de Dieu, L'ange de Satan qui... l'ange de Satan qui voulait le faire du mal, Написано, il est écrit, Бог говорит, Dieu dit, довольно для тебя благодати моей, ибо она совершает, сила моя совершается в немощах. et tu as plus besoin, tu as assez de ma grâce qui accomplit l'acte pour t'aider. Значит, в служении, когда тебе тяжело, Ça veut dire que dans le ministère, quand tu parles des moments difficiles, это благодать, et cette grâce, это сила, которая помогает пройти, c'est la puissance qui te permet de passer au но travers. также эта благодать, Et cette grâce en même temps, это сила, которая поможет тебе противостать. est la puissance qui va te permettre de te tenir ferme. Довольно для тебя благодати моей. Tu as assez de ma grâce. Другими словами, Павел, D'autres mots, что ты Paul, кричишь и вопияешь, есть у тебя благодать. d'autres mots, Paul, pourquoi tu cries? Tu as assez de ma grâce. И эта благодать поможет тебе. Et cette grâce va t'aider. Она совершается, когда ты немощен. Elle s'accomplit quand tu es faible. Немощен не потому, что я просто имею физически. Quand on dit faible, ça ne veut pas dire physiquement. Не всегда, что физически. То есть C'est ты pas можешь быть toujours немощен физически. духовно, и даже физически. Нет разницы. Ça peut être physique, ça peut être spirituel, il n'y a pas de Благодать différence. Божья приходит, Mais la grâce de Dieu apparaît, vient и она укрепляет тебя. et te renferme. И я хочу сказать кому-то здесь в этом зале. Je veux dire à quelqu'un dans cette salle, То, что ты проходишь, ceux au travers duquel tu passes, довольно для тебя благодати tu Божьей. as assez de la grâce de Dieu. Довольно для тебя благодати Божьей, ты пройдешь. Tu as assez de la grâce de Dieu et tu passeras au travers. И, конечно же, Et bien sûr, я же себя люблю. moi aussi je m'aime. Приск. Prisque, Довольно для тебя. tu as assez, Довольно для тебя tu as assez благодати Божьей. la grâce de Dieu. Ну, понятно, и вам, и мне тоже ничего, Je нормально. comprends, et vous et moi aussi, je comprends. Амен. Amen. Потому что нам всем нужна благодать. Parce que nous tous, nous avons besoin de la grâce. Когда ты, знаешь, ощущаешь, ну, сложно, давление, все, бесовское давление, врагов, нету, ты не понимаешь, Библия говорит нам, да приступаем с дерзновением. Это написано Евреям 4:16. Да приступаем с дерзновением к престолу благодати. Есть престол, где благодать обновляется. Il y a un temps là où la grâce de Dieu se renouvelle. Чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи. Есть то место, есть престол, где ты приходишь в молитвах. Боже, я не могу. Боже, доколе. Боже, как это возможно? Боже, как это делается? Боже мой, это невероятно, невозможно. Как так? Бог говорит тебе, довольно, есть благодать. А Господь, не чувствую. Приступай с дерзновением к престолу милости. Et la parole de Dieu dit qu'il y a un endroit, quand tu es dans des difficultés, quand tu pries, tu viens au Seigneur, le Seigneur dit, il y a assez de ma grâce. Tu peux aller de l'avant. Приступай. Tu peux aller de l'avant. Послушай, и Бог говорит, с дерзновением. Et le Seigneur dit avec une grande confiance. Дерзновение – это не наглость. Et avoir la confiance, ça veut dire, c'est pas aller sans respect. Это разные вещи. C'est différentes choses. Дерзновение – Aller avec une grande confiance, ты уверен в твоем Боге. es confiant et tu crois en ton И Dieu. ты знаешь, что Он там, на этом троне. Et tu sais qu'il est là-bas sur ce И trône. ты знаешь, я приду к этому трону, я получу эту помощь от Него. Et tu sais que je viendrai sur ce trône, je recevrai cette aide de sa part.
Amen. Amen. Поэтому да приступаем. Что бы ты ни проходили, послушай. Пастор, я не чувствую эту благодать. Я не чувствую адрес благодати. Есть трон благодати. Приступай с дерзновением туда. Peu importe dans quelle situation tu te trouves, l'adresse de la grâce sur le trône de Dieu, tu dois aller là-bas. Приступай с дерзновением. Tu peux aller là-bas avec une grande confiance. Амен. Amen. У Бога намного больше благодати, чем твои проблемы, чем мои проблемы. Dieu a plus de grâce, plus que tes problèmes, plus que mes И problèmes. не надо биться. Это не как раньше у нас в Советском Союзе очереди там за там и дрались, мы давай моя очередь. Не. Для всех хватит благодати. Ça ne sert pas de se battre comme dans l'ex-Union soviétique, là où on faisait la file. Non, il y a assez de grâce pour tout le monde. Благодати всем хватит. Il y a assez de grâce pour tout le monde. От полноты его все мы приняли благодать на благодать. De sa plénitude, nous avons tous reçu la grâce par la grâce. Amen. Amen. Grâce sur grâce encore. Nous avons reçu la grâce sur grâce. Amen. Amen. Благодать на благодать. Sur la grâce. Скажи, я принял благодать. Dis, j'ai reçu la grâce. Скажи, я принял благодать. Dis, j'ai reçu la grâce. Скажи, я принял благодать. Dis, j'ai reçu la Да, grâce. благодать тебе нужна. Послушай, Oui, tu as благодать besoin мне de la нужна. grâce. Oui, j'ai besoin de la grâce. Именно благодать, она поможет тебе C'est la вырваться. grâce qui va t'aimer. Она поможет тебе вырваться. Elle va t'aider à sortir de tes situations. Когда ты в полной зависимости от Бога, Et quand tu dépends de Dieu, тогда ты увидишь, как благодать действует. et tu verras comment la grâce agit. И последний стих, Et le dernier verset который я буду читать, que je vais lire, мы должны понимать одно. nous devons Это мы comprendre une chose. откроем с вами 12 Евреям. Nous allons 12. ouvrir avec vous le chapitre 12 de l'Épître aux Hébreux. Еврей 12. Hébreux 12. Евреям 12. Hébreux 12. Нам нужно понимать правильно. Nous devons très bien comprendre Сущность благодати, которой мы живем, la nature de la grâce comment nous vivons. она заключается в тех взаимоотношениях, которые мы имеем с Богом. Elle se trouve dans la relation que nous avons avec Dieu. Она, благодать, не спрашивает, что я могу сделать, La grâce ne demande pas qu'est-ce que je peux faire и остаться без наказания. et demeurer sans être puni. Нет. Non, Она говорит, elle dit, как моя жизнь может теперь почтить того, кто так много дал мне. comment ma vie peut honorer celui qui m'a donné autant. Благодать не ищет. Теперь, если благодать, Иисус, ты велик, ты Бог, аллилуйя. Теперь благодать есть то, что есть. La grâce ne dit pas Jésus, ouais tu es grand, maintenant la grâce c'est ce qui est, maintenant je Что peux. я такой могу сделать? Ну, знаешь, что ну, Бог, он благодать. Не. Боже, ты настолько любишь, настолько дал мне, Господи. Как я могу сделать, чтобы нравиться тебе? Чтобы угождать тебе, Господи? La grâce, la reconnaissance de la grâce, c'est pas de faire n'importe quoi, mais c'est pour dire au Seigneur, Seigneur, tu m'as tellement donné, tu m'as tellement aimé, qu'est-ce que je peux faire pour t'honorer? И последний стих. Et le dernier verset, Римлянам 12, стих 28. Hébreux, le chapitre 12, le verset 28, Написано. il est écrit, Итак, мы приемлемые, царство непоколебимое, будем хранить благодать, которой будем служить благоугодно Богу, с благоговением и страхом. c'est pourquoi, recevant un royaume inébranlable, montrons notre reconnaissance en rendant grâce à Dieu, un culte qui lui soit agréable, avec piété et avec crainte. Итак, Et voilà, написано, il est écrit. будем хранить благодать, которой служим. Il est écrit que nous allons montrer notre reconnaissance. Nous allons conserver cette grâce. Которой будем служить благоугодно Богу с благоговением и страхом. Итак, мы служим. Это все говорит нам, что мы служим, потому что есть благодать. И мы должны хранить эту благодать. Et ce passage nous montre que nous servons parce qu'il y a la grâce de Dieu et nous devons la conserver, cette grâce. Люди хотят служить, Les gens veulent servir,
Noanine katia tsenit blagadat. Mais ils ne veulent pas apporter un prix, respecter la grâce. Pasuje, naskolka ti chevota tsenish. Ili ta tsenish. À quelle mesure tu mets du prix sur quelque chose que tu respectes, Nastoka ti igatov zaplati tseno. et c'est de cette façon que tu es prêt à payer le prix. Naskoka ti tsenish. Sur quelle base que tu aimes ou bien tu respectes, Ti tsenish. Tu donnes de la valeur. tu donnes de la valeur. Nastolka je. De la même façon, Ti bush gatov zaplati etu tseno. tu seras prêt à payer le prix pour cela. Inapisa na sto blagadat kwa tuli musu mubudim hranit blagadat mubudim slujit blaga ugodno Bogu s blaga gaveniem I stracham ne bayazn a stracham Bojim. Il est écrit, cette grâce que nous allons conserver, nous allons servir le Seigneur, qu'il lui soit agréable avec piété et crainte. Amen. Amen. Budim slujit Bogu. Poetamu daragay cerkav davate budim hranit blagadat kwa tuli Bogu nam dal. Nous allons servir Dieu. Voilà pourquoi, chère Église, conservons la grâce que Dieu nous a donnée. Jest blagadat na twaju жизнь. Il y a la grâce sur ta vie, Jest blagadat na maju il y жизнь. a la grâce sur ma vie. Каждому dana blagadat. Chacun de nous a reçu Есть la grâce. благодать. Не говорю, что мне нету. У тебя есть Ne благодать. dis qu'il n'y en a pas. Toi, tu as reçu la grâce. Взыщи его там. Recherche cela en toi. Есть у тебя благодать. Tu as la grâce en toi. Но благодать больше и больше проявляется, когда ты каешься больше и больше. Et la grâce apparaît de plus en plus quand tu te réponds également de plus en plus. И потом эта благодать, она видна, плоды благодати есть. Et par la suite, on voit les œuvres de cette grâce. Как такого, сам по сути, что такое благодать? Я не вижу благодать, никто не видит, как такое благодать. Но есть плод благодати, то, что Павел мог видеть. Он увидел благодать Божью. Другим словом, он увидел действие благодати, которые исходили из дел этих людей. La grâce comme telle, on ne la voit pas, mais on voit les œuvres, on voit ses fruits. C'est voilà pourquoi l'apôtre Paul a vu les actions de cette grâce. Церковь, храните истину. L'Église, conservez la vérité. Дорожите истину Божью. Vous devez chérifier la vérité. Цените спасительную благодать. Vous devez apporter un prix sur la grâce qui vous a permis d'être sauvé. И цените благодать для служения. Et vous devez chérifier la grâce pour le ministère. Развивай эту благодать. Développez cette grâce. Приходи к престолу. Venez au trône. Напивайся, да, можно, да? Так, да? Напивайся еще от этой благодати. Venez vous abreuver encore une fois de plus de cette grâce. Сказал напивайся, некоторые люди вспомнили, о, пастор сказал нужное слово. Благодатью напивайся. S'abreuver. Les autres disent, ah, parce que tu as dit un bon verbe. Non, non, non. Je parle de la grâce. Насыщайся благодатью, да? Soyez remplis de cette grâce. Пастор сам сказал, ты ждал в конце, пастор сказал самое важное слово. J'attendais à la fin, le pasteur a dit le mot buvez. Non, non, non. Как наслаждайся, насыщайся этой благодатью, да. Ça veut dire que soyez remplis de cette grâce. Все-таки другим поддерживай, упивайся, ну хорошо. Il y a d'autres qui continuent à maintenir qu'il faut boire de cette grâce. Амен! Amen. Благодать! Амен! C'est la grâce. Итак, Et voilà. наслаждайся, восполняйся, как ты сказал, впитывай, упивайся, люби эпитеты там, только благодатью. Faites tout ce que vous voulez, boire, remplir, abreuver, mais que ça soit seulement la grâce. Амен. И не более. Et pas autre chose. Амен. Amen. Итак, давайте встанем, церковь. Mettons-nous debout, Église. Благодать. La grâce. Благодать Божья. La grâce de Dieu. Спасительная. Et qui nous a permis d'être sauvés. Благодать Божья. La grâce de Dieu. Для служения. Pour le ministère. Благодать Божья. La grâce de Dieu. Для жизни. Pour la vie. Благодать Божья. La grâce de Dieu. В семье. Dans la famille. Благодать Божья. La grâce de Dieu. Для работы. Pour le travail. Дано благодать. Там не уточнено, что для служения. В том, что ты делаешь, Бог дал тебе благодать. Tout ce que tu fais, le Seigneur a donné la grâce. Развивай это. Développe cette grâce. Храни эту благодать. Protège cette grâce. Живи в страхе Божьем. Vis dans la crainte de Dieu. Живи в чистоте, в святости. Vis dans la pureté et dans la sainteté. И самое важное, живи в покаянии, Et ce qui est important, vis dans la repentance. как блудный сын. Покаяние есть покаяние. La repentance, c'est la repentance.
Покаяние есть покаяние. La repentance, c'est la repentance. Слава Богу. Gloire à Dieu. Бог благ. Le Seigneur est bon. И милость его вовеки. Et sa Miséricorde dure toujours. miséricorde dure toujours. Amen. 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 Милость его вовеки. Sa miséricorde dure toujours. И будем молиться вместе. Et nous allons prier ensemble. Будем молиться. Nous allons prier. Послушай. Écoutez-moi. Будем молиться. Nous allons prier. Подними руки к небесам. Élève tes mains vers le ciel. Есть трон благодати. Il y a le trône de la grâce. Есть трон милости. Il y a le trône de la miséricorde. Мы приближаемся к этому трону. Et nous nous approchons de ce trône. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо Тебе, Господи Боже, что Ты здесь. Merci Seigneur que tu es ici. Спасибо за Твою милость. Merci pour ta miséricorde. Господь, благодатью мы спасены. Seigneur, nous sommes sauvés par ta grâce. Никто, Господь Бог, не совершал никакой подвиг, чтобы быть спасенным. Personne n'a accompli des œuvres pour être sauvé. Но мы спасены, Господь, по Твоей благодати. Nous sommes sauvés par ta grâce. Благодарим Тебя, Господь Et Иисус. nous te remercions, Seigneur Jésus. Я молюсь, Je prie и я прошу Тебя, et je te demande чтобы каждый из нас que chacun d'entre nous, в этом зале, dans cette salle, он воспринял эту благодать. qu'il puisse recevoir cette grâce. Он получил откровение об этом даре, о том, что Ты совершил, Боже. Et qu'il puisse recevoir la révélation de ce don, de ce que tu as accompli. Благодать. La grâce. Нам нужна благодать Твоя, Господь. Nous avons besoin de ta grâce, Seigneur. Благодать от Его руки. Nous avons besoin de la grâce de ta main. Благодать – это то, что, Господь, я хочу. La grâce, Seigneur, c'est ce que je veux. Благодать La grâce, – это то, о чем я мечтаю больше и больше. c'est ce dont je rêve de plus en plus. Больше благодати Твоей, Господь. Plus de ta grâce, Seigneur. Больше благодати, Господь. Plus de ta grâce, Seigneur. Больше благодати для церкви. Plus de ta grâce pour l'Église. Больше благодати для каждого здесь. Plus de ta grâce pour chacun. Больше d'entre nous. благодати для каждого служителя. Plus de ta grâce pour chaque serviteur. Больше благодати в нашей жизни. Plus de grâce dans notre vie. О, Господь, Твоя благодать. Oh Seigneur, ta grâce. Благодать Твоя, Господь, Ta grâce, Seigneur. который снисходит с Et небес. qui vient du ciel. Благодать, которой мы приходим, которой мы черпаем в троне милости. La grâce que nous recevons du trône de la miséricorde. О, спасибо Тебе. Oh, merci. Благодать для благовременной помощи. La grâce qui vient au bon moment pour une aide. Господь, Ты знаешь, кто что проходит. Seigneur, tu sais qui, au travers de quelle situation il Ты passe. знаешь, может, кто из нас что проходит внутри себя. Tu sais chacun d'entre nous au travers de quoi il passe. Мы можем улыбаться, Господь. Nous pouvons sourire. Мы можем, Боже, надевать маски улыбки, Господь. Nous pouvons avoir un masque de sourire. Но Ты знаешь, что внутри нас. Mais tu sais qu'est-ce qu'il y a à l'intérieur Ты de nous. знаешь, Боже, как там, Господь, эти раны, эти слезы, Tu Господи. sais comment nous avons des pleurs, nous avons Я des молюсь pleurs à о благодати Твоей, l'intérieur. Господь. Et je prie qu'au travers de О, ta Бог, grâce, дай нам Твою благодать еще больше. Seigneur, donne-nous encore Для ta grâce. благовременной помощи нам нужна Твоя благодать. Au bon moment, ta grâce vient nous Нам avons нужна Твоя благодать, дорогой Бог. besoin. Nous avons besoin de ta grâce. Каждому из нас нам нужна Твоя благодать, Господи. Chacun de nous, Dieu, nous О, avons besoin de ta grâce. благодать Твоя, Ta благодать, grâce, благодать Seigneur. Твоя, Ta Господи. grâce, Seigneur. О, благодать, Oh, ta grâce. благодать Твоя, Ta Господь. grâce, Seigneur. Твоя благодать. Ta grâce, Seigneur. Ты говоришь, Tu говоришь Павлу, as dit à Paul, достаточно для Тебя благодати моей. tu as assez de ma grâce. Ибо сила моя совершается в немощи. Et ma puissance apparaît, réagit dans ta faiblesse. Когда мы немощны, Господь, тогда мы сильны. Quand nous sommes faibles, nous sommes forts. Как написано, пусть слабый скажет, я силен. Comme il est écrit que les faibles disent qu'ils sont forts. И пусть бедный скажет, я богат. Et que les pauvres disent que je suis riche. Это благодать Твоя, Господь. C'est ta grâce, Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Коснись нас, как церковь. Touche-nous comme Église. Наполняй нас, Господь. Remplis-nous. Я призываю кровь Твою на всю церковь. J'appelle ton sang pour toute l'Église.
Я призываю защиту Твою на всю церковь. J'invoque ta protection sur Я toute l'église. призываю охрану и безопасность Твою на всю церковь. J'invoque ta protection. et Я ta- провозглашаю имени Иисуса Христа, что врата ада не одолеют церковь Je Божью. proclame au nom de Jésus-Christ que les portes du séjour de mort n'en profondeur point les camps de l'Église. Господь, силы ада не одолеют никого из нас. La puissance du séjour de mort ne va pas toucher chacun d'entre nous. Ибо мы церковь Божья. Et nous sommes l'église de Dieu. Ты церковь Божья. Toi, tu es l'église de Dieu. Мы церковь Божья. Nous sommes l'église. Ты храм для Духа Святого. Tu es le temple du Saint-Esprit. Ты имеешь благодать Божью. Tu as la grâce de Dieu. Эта благодать, Et c'est la grâce. она помогает нам. C'est elle qui nous aide. Она учит нас. C'est elle qui nous enseigne. Она вразумляет нас. C'est elle qui nous donne la Благодать compréhension. учит нас. La grâce enseigne. Боже, учи меня через Твою благодать. Seigneur, enseigne-moi au travers de ta Учи grâce. церковь через Твою благодать. Enseigne l'église au travers de ta grâce. Созидай церковь через здравое учение. Remplis et renferme l'église de ton enseignement. Созидай церковь через Слово Твое, Господь. Renseigne et renferme l'église au travers de ta parole. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Славим имя Твое. Nous élevons ton nom. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Благодать Божья есть то, что есть. La grâce Твой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.